Да. У вас есть среди ингушей друзья? Есть вот это рядом, вот все там ингуши, здесь ингуши. Это же- Друзья? Да. Друзья. Соседи. А у вас есть среди осетин друзья? Ну, я же работаю вместе с ними много лет уже. Есть, конечно. А вот вы без Москвы между собой договориться не можете? Я считаю, что старшины, ну, старики и договорились бы обо всем. Раз волей судьбы они сюда попали, когда-то нас выселяли, они тоже не виноваты. Раз они волей судьбы попали сюда жить, ну и пусть живут. Вы согласны жить в Ингушетии? Хорошо. Неплохо. Хоть ингуш, хоть осетин, хоть татар, хоть грузин. Какой разница? Ну, еще большая проблема, это из-за того, что вот эти беженцы с Южной Осетии, из-за этого тоже большая проблема встала. Да, вот это там. Если бы этой проблемы не было, мне кажется, этот вопрос бы давно решился бы. И вместе мы могли жить. Беженцы из Южной Осетии и Грузии. Они оказались не совсем желанными гостями в Северной Осетии. По всей республике их число доходит до 100 тысяч. Между северными осетинами и беженцами вспыхивают конфликты. Коренные жители обвиняют кударцев, как они называют юго-осетин, в резком взлете преступности, в усугублении экономических проблем. В пригородном районе беженцев десятки тысяч. Они живут в аварийных помещениях, санаториях, школах. Большинство из них безработные. Да и здесь им неуютно, ведь пригородный район – спорная территория. У вас нет претензий к руководству Северной Осетии, но вот зачем вот в это спорное место, в место, на котором опять может политься кровь, селят беженцев, которые уже один раз пережили? А что они могут? Ничего. Без помощи правительства России наши правительство ничего не может Какое делать. будущее для ваших детей? Скажите, вот в чем вы видите будущее ваших детей? Я абсолютно ничего не вижу. Мы думаем и ждем каждую минуту, или смерть больше ничего не ждем. Они говорят, наша земля, грузины говорят, наша земля. А где наша земля? Где нам жить? Скажите, пожалуйста, мы туда поедем.